знаменитый остров кроликов. Видишь сутки, как спрашивается в анекдоте? Нет? А вот как есть. Так вот, то же самое здесь про братцев кроликов. Раньше можно было причаливать к этому острову, и только вот лодка подходила, кролики со всех уголков сбегались, да, и требовали вкусняшек. Но поскольку, видите, здесь сейчас дорогие красивые яхты стоят, это частная территория, частный причал, и поэтому нас причаливать сюда не разрешают. Ну вот, если вот интересно, да, кто-то может рассказывал, кто-то может слышал, это и есть остров кроликов. Направо у нас всплеск красота Демарис, налево трофеи братцы кроликов. Напомню, что у нас с вами осталась еще одна остановка, это Бухта-на-Саю. Мы уже скоро приблизимся. Пока отдыхайте. Если какие-то еще вопросы есть, не стесняйтесь, задавайте, может быть, кому-то тоже будет. هذا اللي قلت عليه الأغنية ذكرتك. ما دام الأغنية خلنا نصور. راعي والله يفوت علاقة. Eller